Всем приветик, мои дорогие друзья и подписчики. Сегодня у нас уже 3 января. На улице снега почти нету, плюс 7 градусов. Большой ветер. Сейчас я вам покажу, расскажу. На мой вид не обращай внимания, простывший. Нос текет, глаза текут. Чихаю. Но температуры, правда, нету. Это не беда, пройдет все. Видно, на что-то аллергия. Такие вот у нас дела. Вот такая вот у нас погодка. Мелкий дождик пошел. Снег растаял, снега нету, полный пруд воды. Зеленая травка. Такая вот у нас погода. Да, от снега осталось вон там чуть-чуть. Обещают опять морозы до 20 к концу недели. Такая вот у нас погодка. Дочеря привязала таких вот конфет всяких. Это зимовые топтышки. Украинская такая. Вот такие чупа-чупсы. Шарики какие-то чьи-то. Это еще не знаю. Мемпопо карамель. На любой цвет и вкус. И рошен. Мои любимые вот такие внутришкладные. Это на любой цвет и вкус. Елочка уже начала по чуть-чуть осыпаться. Совсем чуть-чуть. Вот такие вот у нас пироги. Вот такая вот календарь настольный вчера дочь мне купила. Других не было. Пойду в город сама куплю на стенку. Такой вот. Ну и тут перекидной. На самом ландыши. Красивый такой. Стоит 2 евро. Вот такие вот у нас небольшие покупочки. Картошка. 9 центов. Это дочь ее любит. Покупаем одну баночку раз в неделю. На такую тоже есть картошку с огорода. Перчатки 69 центов. Написано китайские. На работу, да. Сделано в Китае. Батон уже 62 цента стоит маленький. 300 грамм. Такие вот пельмени. Фиксики называются. Резиканес Далес комбинат. Резикненский. По соседству 100 километров где-то от нас. У нас 1 килограмм стоили 2,99. Также вот такие вот салфетки. 100 штук 59 центов. Вода. 39 плюс депозит. Такая вот вода дочери. Мангали пьет. Веглый газет без калорий, без цукора. Ананаса с маракуйей. Яблочной в этот раз не было. Но это можно попить в честь праздника. Купили. В честь праздника. Вот такие вот у нас покупочки. За все отдали, не помню сколько. Батоны по 62 подорожали. Пельмени 3 евро. Это 59.
Кстати, пока я зашла домой, уже пошел ливень, опять дождь. Котики покушали, отдыхают. Ходили вчера в магазин, сделали небольшие покупочки. Сегодня будем супчик варить. Тоже надоели, салаты и все прочее. Такие вот у нас дела. Все потихоньку. Январь прилетит, уже и посевная будет, и рассада, перцы, баклажаны и все прочее. Уже надо будет сеять, кто петунью, кто что. Рассады. Вот такие вот у нас дела. Снег растаял, его нету. Тю-тю. На улице +7. На большой ветер. По ощущениям где-то +5. Всем, кто смотрит, хочу пожелать, кто кушает, хорошего аппетита, кто отмечает, приятного. Еще раз с Новым годом. Счастья, здоровья, любви вам и вашим семьям. Пусть у вас всегда все будет только хорошо. Заходите, не скучайте, смотрите, подписывайтесь. Всем буду очень рада. Всем пока. До новых встреч. До новых видео. Пока-пока.